чтобы вас успокоить. Хотя внешне вы абсолютно спокойны. Да, но внутри все бурлит. Но это, может, не из-за этого. Ну, пока это не прорывается, ваше бурление. Дело в том, что балбес, трус бывалый, старух-шапокляк и примкнувший к ним волк похитили Чебурашку. Вот так вот, мульти-пульти. У вас есть возможность? Вы же, я просто не забыл спросить, вы монтируете передачу? Нет, то есть она так идет колбасой идет. Вот колбасой. А вот и ответ на вопрос. Есть ли секс после 90? Угу. Колбасой. Только если. Иван, Да. вы поступили в актерское сразу на 2-й курс. Да. Видимо, там как раз на 1-м курсе изучали основы актерского мастерства и как выбрать, в чем сниматься. Да. Видите, вот пропустили. Знаете, честно вам скажу, не было... Не хотите доучиться, вот, потому что какие-то основы пропущены.